Добрий ранок, дорогенькі мої. Сьогодні будемо робити оджик від покойників, яких на нас накидують, яких до нас представляють, до наших домівок, до наших дітей, до всього того, що з нами пов'язано. І так, много балакати не буду. Значить, що касається ворогів, за останній час нападали жінки та мужчина, ще молодий парень. Значить. Так, ну що, поїхали. Значить, говорить я буду про себе. Що комусь потрібно, чи когось якась тема, може, хвилює, кажіть, будь ласка, пишіть в коментарях. От, або зв'яжіться зі мною. Люди, які до мене обращалися, знають, що я можу допомогти. будь-якому питанні, що касається езотерики, що касається Уже якихось питань, вибачте, то не до мене, то вже ви самі повинні якось це все вирішувати. Ну що, поїхали? І так. Чесно, шукаю, духа помощників призиваю. Двісті, як працюють свічі у нас сьогодні, бачите? Дуже добре. Сьогодні були нападіння. Сьогодні, значить, вороги желають нам смерті, перекидують смерть. Вот. Так що все це ми віджигаємо, обираємо смерть наведену, наслану, послану, хто ж нам желав, хто на нас смерть наводив, перебрасував на наших дітей. Хто смерть представляв к нашій роботі, к нашій учебі, к нашому розвитку, делал, чтобы ничего у нас не двигалось, не как говорится, не, не, было ни развития, никакого ничего у нас не было, да. Все это отжигаем и врагам по справедливости возвращаем. Через боженьку, да, отжигаем. Все, что делают через интернет, через смс, через звонок, через видео, все обнуляем. Все зомбирование, Вношения, пленения. Насылают черные мороки на нас, так подселенцев насылают, чтобы у нас мозги не соображали. Что работать и как двигаться дальше. Ну, как всегда, путы. Путы с рук с ног снимаем. Да. Бо вяжут, нам тут веретники, повязывают. Так, свечи нам за упокой теж ставили, Службы за упокой заказывали. Все це отжигаем, все это убираем. наших деточок, с нас, с наших домов. Все, что делает, он песочек посыпает, нам тут земельку под ноги, что ноги болят сильно. Отжигаем все это, переклады болезни ног, переклады болезни рук, сердца. Чистим, чистимся, чистимся, убираем всю нечисть, которую на нас насылает. Всех сущей, всех ляр, всех демонов, Всю некротику, чертовщину, бесовщину, ссоры, рассорки роблят постоянно, третьи лишние в отношении влазят. Ну, дуже богато роблят программ. Якоря снимаем с работ, якоря снимаем. Убираем покойников с наших работ, которых тоже представляют покойников, до работ представляют. До нас представляют, накидывают покойничков. Отжигаем, цекаем всех покойников, что враги на нас насылают, набрасывают, накидывают, представляют к домам, к дверям, калиткам, заборам, замкам к нашему продвижению, все, что накидывается, всех демонов, бесов отжигаем, церковных бесов отжигаем, чертовщину, бесовщину, все, что нам набрасывают, все, что накидывают на дорогах, все мороки, оморочки, крадники, стяги, коперы. Так, зеркалки, через которые работают враги, отжигаем. Зеркалки дальше накидывают. Отжигаем все зеркалки все зеркала, все зеркальные плен отжигаем, отсекаем, зеркальные бутылки, ведьмины бутылки отжигаем, отсекаем. Все, что через стекла, через порталы, зеркальные каналы отжигаем, отсекаем, через все, что работают вражины, через кладбище продолжают работать. Все отжигаем, все отсекаем, все, что наводит несчастные случаи, горе, беду, суму, войну, нищету, все отжигаем. порчу доведения до самоубийства отжигаем, отсекаем. Все петли, все удавские, все рабские ошейники, все почины воли, все шлемы, колпаки с нас снимаем. Пыльные накидки, вдовьи накидки, вдовью судьбу снимаем, вдовьи дороги. Все болезни, наведенные, насланные, посланные, переложенные, Отжигаем, отсекаем все, что вражины делают через предметы, через продукты, через вещи, через биоматериал. Снимаем, убираем все зеркальные порталы, каналы, врата все, которые делают вражины. Так, хвилиночку сейчас ножицы возьму. Дожьем всю эту нечисть. Все кладбищенское, погостное, перекрестное, всю водичку мертвую, что подливает под ноги на дорогах. Все шепотки вражин отжигаем, отсекаем. Всю зависть, все проклены, все, что в спину лихое, дурное пожелали, то себе забрали в тысячекратном размере. Все, что в спину желают, все, что, все, кто проклинает, все себе проклены назад забираем. Отжигаем все проклены, всю нечисть, всех сущих, всех бесов, Демонов, джинов, тяжесть, чужие бумеранги, чужие отработки, чужие кресты, задачи, все, что на перекладали на нас, все мои дорогенькие. Все у нас тут нечисть повиливалась, повиливалась, то, что под ноги, под руки нам посыпают. Движь, як свечи у нас работают, ресурсы воровали, рот подменяли, дороги. Ну, Взагалі, дуже багато, дуже багато чого роблять. Вот. Ну, все ж таки, дивіться, як свічі працюють, бачите? Все ж таки вищі сили нас чують, як би вони там не хотіли. Да? Міняли лічність, міняли... А, значить, душу варували, закривали, серце перекривали. Все це у нас вбирається і все, що вражини нам наробили, все вони тисячікратному розмірі вернеться. Все горе, яке вони нам принесли нашим сім'ям, да? все, що стянули, покрали, сваровали, все це назад в нам розмірі і віддали. Кожен должен платить за те, що він натворив в цьому житті, да? хотів, не хотів, да, Ще мої дорогенькі, я з вами А Давайте ставимо защиту і обновляємо. Так, ставимо защита на себе, на дітей, на дом, ставимо защиту. ставим защиты. Так, все Ставлю защиту на свою семью, на светлых, добрых людей, которые смотрят только на светлых и добрых. Вражины, что будут смотреть, будут откаты получать за свое зло, за свой черный посыл, за свои злые языки поганые, за клевету, за оговоры, наговоры. Все, що нам роблять нашим сім'ям, нашим діточкам, да, все, що нам, нам горе желає, хто нам нещастя желає, хто свою нищету скидає, хто блокирує фінансовий канал, денежні поступлення. прошу вищої сили, наказати наших ворогів, Да? Нехай кожен отримує по заслугам. Те, що заслужив, те, що заробив, те, що послав, Свої чорні всі посили. Нехай вони собі забирають. Ну все, мої дорогенькі. Вам добра, пока, пока.